Укажите сравнение. Нужно найти сравнение. А физику у вас кто? Эмиль будет вести или Владич? Кто у вас сегодня на физике? Сравнение. Открытое сравнение с союзами как будто и так далее. Вслед за шепотом раздался осторожный, но настойчивый звук. Сравнений нет. Мы пошли вдоль узкой дорожки между двумя гораздо выше человеческого роста бурьяна. А вот тут вот, а вот это же сравнение, даже без каких-либо сравнительных, да, гораздо выше человеческого роста, выше, да, человеческого роста, поэтому это действительно сравнение. Поэтому мы берем. В степи громко и ритмично кричали миллионы кузнечиков. Нет. Теперь мне стало еще жутче, чем в темноте. Мне стало еще страшнее, чем в темноте. Сравнение? Еще какое? Конечно, это сравнение. Все, берем. В этих случаях мы горячились и осыпали друг друга едкими упреками. Это мы не берем. Все.